Итак, первая моя песня богословства. Ну, что, какая? Ну, начинай. Какая первая моя песня? Сейчас. Ага. Родные ветры вслед за ним летят, любимый город в синей дымке тает, знакомый дом, зеленый сад и нежный взгляд. А потом наша дружба продолжалась, и выглядела она так. Спят. Спят курганы темные, солнцем опаленные. Это он меня учил петь на «и». Ходят чередой через рощи шумные и поля далекие. Вышел все в далекую парень. Молодой. Это было очень давно. Кстати, здесь сидит автор стихов Борис Савельевич Ласкин, наш друг. Я вижу, что эту песню явно зрители помнят лучше, чем композиторы и исполнители. Я это помню. Так, потом мы пели. Что же мы пели? А, вот что. Вот что. Присядь-ка рядом, что-то мне не спится. Письмо я другу нынче написал, письмо в Москву, в далекую столицу, которой я ни разу не видал. Огонек, помнишь? С тех пор уж дней прошло немало, как наше счастье миновало. Но огонек в твоем огне горит, горит, как бывало. Потом, потом началась война, и вместе со всем народом я пел. Темная ночь, только пули свистят по степи. Только ветер гудит в проводах, тускло звезды мерцают. Но мы пели не только грустные песни, мы пели веселые песни. Правда, от этих веселых песен весело было всем окружающим, а нам было не очень весело подчас. Ага, я знаю, что ты имеешь. Да, вот это... Шаланды полные кефали, в Одессу Костя приводил, и все бендюжники вставали, когда в пивную он входил. Потом кончилась война, мы стали старше и стали петь другие песни. На кораблях ходил в любых морях бродил и штормовал, в любом порту, в любой заморской гавани бывал, повсюду я. И так далее. Что мы еще пели? Я уже забыл. Было еще у нас... Ну, что сказать, мастер? А, ну, давай. Давай, сейчас я вспомню. Ага. Ну, что ж сказать, мой старый друг, мы в этом сами виноваты, что много есть невест вокруг, а мы с тобою не женаты. Потом еще вот это вот было. В какие вечера 3 года ты мне снилась, а встретилась вчера. Потом мы уже пели с тобой, знаешь что? Это... Голова стала белой. А вот это очень печально. Ну, так бы. Сейчас, как она? Ага. Голова стала белою,
с ней я поделаю.